Всем привет! С вами Атомный Алекс. Я решил себя так назвать из-за одного такого фильма под названием «Живая сталь». Он мне очень понравился, поэтому я сначала себе подумал Атом Пичуев, а потом передумал Атомный Алекс. И для начала я хочу снять прохождение Resistance 3. Я надеюсь, вам понравится. Скажите, проходить ли мне Resistance 3 или нет? Пишите в комментариях. Пожалуйста, поставьте лайк. Спасибо за просмотр.